Всем привет! Сегодня я вам буду рассказывать о том, как я лечу простуду своему ребенку. Лечить буду ребенка, которому почти 14 лет. В общем, я не приверженец антибиотиков и вообще лекарств, особенно если просто чихает или кашляет ребенок. Вот, поэтому я буду лечить его с помощью нашего чая прана и БАДов Defender Formula. Буду рассказывать об этом вместе, потому что именно комплексное воздействие самое такое действенное, на мой взгляд. Начну с чая. Чай прана на основе лекарственных трав. В составе корень солодки, гвоздика, корка мандарина, душистый перец и цейлонский чай. Вот, если сравнить это, допустим, с грудным сбором, то по вкусу вот этот чай гораздо вкуснее. Ну, такой травяной чаек довольно приятный. Вот у меня ребенок его уже пьет. Пьет он его, кстати, с удовольствием. Грудные сборы мои что-то не очень пьют. Вот такой чай, он стоит 290 рублей, можно купить в любом магазине Nel International. Такой чай, тут в коробке 60 упаковочек, 60 пакетиков. Его хватает на курс, а может быть даже на 2. Еще такой чай рекомендован не только против кашля, но и людям, находящимся в такой повышенной пыльной атмосфере, так скажем, допустим, мастера маникюра, когда сидим на маникюре, вот это облако от ногтей пыли, и курильщикам. То есть вот этот чай, он очищает легкие. Я буду лечить им кашель ребенка. Второй компонент – это Defender Formula. Это БАДы на растительной основе. Они обладают активным противовоспалительным и противовирусным действием. За счет чего? За счет того, что в состав этих БАДов входит корень белой ивы. Это природный аспирин. То есть здесь ничего, никакой химии, все натуральное. Там в составе еще очень много разных трав. Вот. Поэтому своему ребенку я как бы без опаски вот такие капсулы даю. Делятся на утреннюю и на вечернюю. Состав у них отличается в зависимости от времени приема. Вот. Буду лечить вот этим. Стоят вот такие БАДы 590 рублей. Их можно купить только в магазине, на сайте их не увидеть, потому что БАДы не разрешено продавать через интернет. Купить можно в магазине в любом International, в любом городе. Стоят они 590 рублей.